нашей подруги завтра день рождения. Ага. Ну хватит сидеть в этом ноуте. У нее завтра день рождения. Дарим ей вот эту вот игру и вот эти вот карты. Ты не против? Не против. Давай все складывать. И завтра ее подарим. Она очень любит играть в игры. Будем к ней приходить и играть с ней. Игры как раз новые. Просто вытащили их, посмотрели. Сейчас положим, будут как новенькие. Так, подарки готовы. Пойдем сходим в этот магазин, они забыли же. Ну все. У нас подруги день рождения, реально нее. Я первый приду. Размечтался, я первый приду. Согласись, мальчики, одинаково придете. За день рождения на тренировку даже не пошла. Ну ладно, пошли вниз. Предупредим остальных. Куда ты без меня? Как ты неловко без нее я пошла. Без меня всегда, да, ходишь? Шли предупредим их. Так, выключите свою музыку. Да что, у нас скоро занятия, ага. У нее завтра день рождения. Серьезно. Мы будем готовы, завтра пойдем к ней. Ага. У нее завтра день рождения. Так. Я знаю, что ты будешь сидеть. Я не знаю, что делать. Подарок, по-моему. И еще чьи-то шоколадки. Маленький был. Здравствуйте. У нее серьезно, что мы не подарим. Да не знаю. Почти глава этого места. Ну ладно, давайте начнем что-нибудь ей подарим. Так, как там убрать? Стираем. Чем предупредим уже. Конечно, получилось не очень, но пусть будет. Я приготовила для нее подарок. Прикольно. Я тоже приготовила уже. Такой вот бокс от меня. Здесь такая вот игрушечка. Маска, собачка. Вот одежда. Еще одна такая игрушка, она их обожает. Костюмчик и еще один костюмчик. Вау! Ага. Она может сказать, глава этого места. Так что... Лучше поем пока что. Так лучше будет думаться. Ладно. Все, мы предупредили вас. Пошли. Побежали. Так, пошли. Скейтборд тот решил дарить. А может мы подарим самокат? Такой вот подарок. У нас же есть подарки. Хотя да. Вот со своим скейтбордом сюда приходите катать. Может, споем на ее день рождения? Нет. Короче, у меня тут день рождения. Серьезно?
У меня как раз есть подарок для нашей говоришь. О! Ладно, пошли. Стоп. Пошли посмотрим, что они там делают. Так. Стоп, у меня есть еще такая третья игрушка. Так. Что вы там делаете? Ой, нужно спрятать. Куда бокс? Поместится, не поместится. Ты чё? Куда? Вот сюда. Что вы там делаете? Да ничего. Стоп, она написала, что уже зовет на день рождения. Кажется, она сегодня, не завтра. Так, моя любимая подруга. Что же ей подарить? Может, бутылку? Да не сюда. Эту или эту? Так, это моя лучшая подруга, так что возьму кое-что еще. Это все вещи, которые я купила для ее день рождения. Может, деньги. Это я помогу своему другу и дам, чтобы он подарил ей. Костюм, я подниму телефон. 7 в жвачку. Тем временем все готовят подарки. Я не успеваю, что же ей подарить? Шоколадку, может, поможет. Собираем. Так, фен, расческа и брызгатель. Спасибо, что помогла с подарком, что купила эти все вещи, чтобы некоторые с подарком справились. Да не за что. Засуну еще ей туда денежку. В туалетах ничего особенного. Ты приготовила ей подарок, Марк? Я не Марк. Ой, Максим, извини. Да, приготовила вот такой вот скейтборд офигенный. Вау, красава. Это же все-таки наша директриса. Такой фильм посмотрел еще. Понятно. Все, давай быстрее, она уже нас ждет. Ага. Гусики. Так, положу еще и попить такой ее любимый сок. И шоколадку на удачу. Идете? Да, я приготовила ей подарок попить. Ее любимый напиток, который из других стран. Вау, классный подарок. Да, мне тоже очень нравится мой подарок. Раз эту студию приложить мне, она мне ее студии я здесь буду. Подарю ей костюмы, из которых мы купили. Вот такой. Примерно, может, ей понравится такой, чтобы заниматься. Мне нравится. Подарю ей это. И, наверное, как девочки сказали, холодную воду. Странные, конечно, подарки. Но больше у нас нет денег. У нас не такая большая оплата. Так, где все? Вы что, не готовы еще к день рождения? Ой, забыли. Костюм черлидер. Так. Оденусь, как вы. Да, ну я готов. Здесь ей понравится наш прикид. О, господи, что это за трэш? Так, быстрее. Так, плакат взяла. Кажется, все, побежали быстрее, а то опаздываю. Все, что еще не собрались?
У день рождения у нашей директрисы. Уже даже так говорят. Побежали быстрее к ней домой. Погоди. Танцы в моей кровати. Не говорите, хватит. Погоди, танцы в моей кровати. Не говорите, хватит. Танцы в моей кровати. Не говорите, хватит. Снимая. Тут